Вот здесь мы с вами в прошлый раз останавливались. Туда дальше я не пойду, ибо очень много сил уходит на это. Вот оно, бывшее костровище. Вот это береза. Все, короче, здесь. Так, ну ладно. Погнали. Никогда еще я так быстро не прислушивался к советам своих подписчиков. В прошлом видео мне был дан совет приобрети вот пилу. Ну так вот, я понял, это так. Я пошел и купил. Вот тут такая фиксатор. Вот она, собственно. Вот. Это там есть, нету. Следопыт. Наш отечественный следопыт. Ну, сейчас посмотрим, как она в деле. Здесь вот, я так понимаю, это затягивается. Так, ну что я могу сказать? Первым ощущением отлично пилит. Что будет дальше? Сейчас будем посмотреть. На самом деле отлично пилит, только вот тут точки опоры не хватает. Не хватает опоры мне, поэтому как бы на пилу грешить не стоит. Вполне себе. Я думал, что это какая-то игрушка, но все-таки взял, потому что, ну, попробовать вообще, что это, как это вообще работает. Может, попробую, может, что-то лучше возьму. Такие вот мысли были. Но на самом деле ничего лучше мне вот на сегодняшний момент, я как попробовал ее, ничего лучше не надо, она отлично пилит. По моим потребностям она справляется со своими обязанностями на все 100%. Поэтому следопыт классно. Молодцы, ребята. Хорошо сделали. Да. Тут вот непонятно вообще, что делаешь с этими ветками тут. Но интересно.
Вообще, я и задумывал, что будет такой, типа, продолжительный тест. И он получился. На мой взгляд, получился довольно неплохо. Ибо я совместил и костер, и тест пилы, что вроде бы как бы много ума не надо, чтобы совместить. Но на самом деле в тот день было тяжеловато. Вот сейчас будем костер делать. Сегодня как бы постарался совместить и дрова. И домашние дрова будут, и будут дрова местные, так скажем. Все будет. В этом видео есть все. Оно прям вот получилось на славу. Я прям отдохнул. Да, впрочем, как и всегда, но было, конечно, смешанные чувства на самом деле были и во время отдыха, и уже после, и до, когда я только шел. Было как-то все неоднозначно. Неоднозначно, но прикольно. Здесь вот уже сразу понятно, что он может и не загореться, костер, потому что, ну, кого это? Ну, тут навалил просто хаотично дрова, и как бы и все на этом. Ну вот сейчас посмотрим, как оно будет, состоится ли фаер-шоу, или придется ждать следующего дня. Непонятно. С этими ветками тут. Конечно, мы минус дров местных, он очевиден, они сырые. Поэтому как бы еще была некоторая заминка с костром. Местные дрова, они сырые. Это, конечно, все прекрасно. Пила имеется, значит, время имеется. Ну, руки какие-никакие имеются, да. Не скажу навык, но какие-то руки имеются. Вот. Пили себе не хочу, да, вот там эти сырые. То есть, как бы, безжизненные деревья, да, на здоровье, но как бы толку-то с них. Да, вот он пошел, вроде задымило. Но в этом году, точнее в этот раз, было очень много дыма. Вот сейчас хорошо. Так, ну вот. Да, возникает резонный вопрос. А нафига ты тогда с собой из дома дрова взял? А вот на всякий случай. Потому что нет гарантии же, что я напилю этой пилой. Кстати, где она? Что-то я ее не помню, куда засунул. Вот. И я правильно сделал, что все-таки взял дрова из дома. Я что-то сегодня так абы как костер сложил. Вообще не заморачивался. Ну, вроде разгорелся. Да, сегодня и каша будет, и чай будет. Кстати, надо уже ставить треногу.
Так, ну вроде все нормально. Котелок пока еще не вешаю. Опять кучу дров навалил просто и все. Ну да ладно. Цель достигнута. Уже достигнута. А меж тем еще все только начинается. Ноги замерзли, блин. По поводу этого каремата, да, я согласен. Но мне просто тупо физически, не то что тяжело, лень постоянно так. Ты на земле сидишь, это все равно не так удобно, как вот на табуретке. Так, давайте посмотрим. Там вода-то хоть греется в кружке. Или сюда ее перетащить. Ну вот, другое дело. Ты мелкие веточки накидал. А и совсем хорошо. И дыма нет. А то что-то сильно дымно было. Да. Вот это мне нравится, вот это хорошо. Опять, блин, задымил. Вон что. Котелок повешал. Повесил кружку. Поставил. Ну вот. Снова расходится. Да, костерок сегодня, скажу честно, с переменным успехом. Ну вот опять пошел. А до этого прям не хотел. Ну вот, другое дело. То ли это из-за того, что местные дрова сырые. Он у меня прям не хотел. То ли не знаю из-за чего. В прошлый раз же все нормально было.
Не, ну и сейчас все нормально, просто говорю с переменным успехом. Я уже кушать хочу. Опять задымел. Да, блин. Сегодня вот не взял своих дров. Понадеялся. И что-то как-то он не особо охотно у меня костер получился. Что-то даже не вижу, чтобы вода закипала. Да нет, вроде закипает. В котелке. История приключилась. Тренога шлепнулась вместе с котелком. Что-то сегодня какой-то я невезучий. Ну ладно. Будем продолжать не отчаиваться. Как чувствовал, раньше вышел. Так, ну вот так это все выглядит. Периодически он у меня гаснет, периодически вот развожу немного. Блин, вертолет летал. Точнее, самолет пролетел вон там. Я говорю, не по мою ли душу. Что-то сегодня вообще как-то все не очень. Ну и все равно круто. Да костер что-то не хочет гореть. Что-то разонравилась мне эта идея на местных дровах топить. Костер сжечь. Целиком. Как подспорье, окей, а целиком на местных дровах это утопия. И вы делайте ваши ставки, закипит вода или нет. Ну, периодически что-то пробивается. Так, ну, долго ли, коротко ли. Короче, я беру свои слова обратно. Местные дрова, это этот, как его, must have. Да. Опять что-то сырое там застряло. И это где она у меня? Пила, это тоже круто. Так. Похоже, вода на кашу закипела. И чаек, вот. Короче, мучился, не стал это все снимать еще с этой камерой. Думаю, ладно. Главное, это вот эта атмосфера, костер. И он до сих пор горит, хотя домашних дров уже давно нет. Это для меня очень такое знаковое событие, в общем. Я вот понять не могу. Ну, это понятно, что вот это вот сыро. А я понять не могу. У меня кипит вода в этом самом. В котелке, да, кипит. Ну что, давайте пойдем за кашей. Так, ну я думаю, каша готова.
несмотря на вот это вот все. Сейчас будем пробовать, дегустировать. Что-то вообще сегодня как-то, ну, говорю, временами что-то есть. Да, сегодня непростой день. У меня костер то гаснет, причем полностью, то вот так вот. Ну это же красота. Так, я вот сейчас забыл время посмотреть, но сижу я здесь уже довольно долго. Костерок периодически все-таки шает. Не без моего труда и не без моей пилы. Ну просто снимать все это, ну тяжело уже. Тяжело уже, и я сейчас понял, что без костра уже холодно. Да, гаснет он еще и периодически потому, что вода попадает. Ну-ка раздует, тут нет. Ну да, уже, блин, холодно. Без костра. Ладно, я как-то кашу обещал в прошлом дубле. А с прошлого дубля, не знаю, минут 40, наверное, прошло. Очень уходит много сил на поддержание костра. Что-то веток-то много, а толку-то. А их мельчить надо, что они торчат. Итак, готовое блюдо. Фольге рис с говядиной. Кранидов. Так. Каша прям супер, прям она вообще заходит на ура. Это та же самая каша, что и в прошлом костре. Она самая дешмановская, что-то в районе, говорю, 100 рублей. И сытная, и вкусная. И вот прям мне способ приготовления очень импонирует. То есть, как бы закинул ее, она полуготовая, и там не надо даже заморачиваться по поводу того, что а сготовилась ли она полностью или не сготовилась ли она полностью. Голод не тетка. Ей много не надо на самом деле. Я вот не знаю, кипела она у меня. Ну, она кипела, конечно, но сколько она кипела там. По ощущениям, чуть-чуть недоготовленная. Но это вообще не парит меня. Я покушал с большим удовольствием. Поскольку, опять же, говорю, с голодухи самое то. Поэтому каша в этот раз вот все, что все на высоте, костер на высоте, так, ну, временами. Вот так показать ее. Не знаю. Короче, Effort Sport. 20% протеина. Лимонный пирог.
Все, костер на высоте, этот самый, как его называют, ножовка на высоте, каша просто идеальная, чай, правда, немного древесины туда залетело, но тем не менее, тоже все идеально. Идеальный поход, в общем, как и всегда.